каждым годом растет количество заболеваний бронхиальной астмой, увеличивается и количество вопросов, связанных с этой болезнью. Их мы решили задать врачу-пульмонологу медицинского центра «Интегромед-сервис» Чикиной Светлане Юрьевне. Что такое астма? Говоря простым языком, бронхиальная астма представляет собой аллергическую реакцию бронхов на какие-то внешние раздражители у человека, который подвержен аллергическим реакциям. Такими раздражителями может выступать и домашняя пыль, и домашние животные, пыльца растений, пищевые продукты и многие другие факторы, которые окружают нас в современном мире. Существует ряд предубеждений, что бронхиальная астма является неизлечимой тяжелой болезнью. Так ли это? Действительно, бронхиальная астма представляет собой хроническое заболевание, которое протекает годами и десятилетиями. Но нет никакого трагизма в том, если человек вдруг заболел бронхиальной астмой, потому что современные лекарственные препараты позволяют человеку не чувствовать свою болезнь, а жить полноценной жизнью, заниматься спортом, любимыми делами, работать, путешествовать и так далее. Многие пациенты боятся подсесть на ингаляторы. Оправдан ли их страх? Совершенно не надо бояться пользоваться ингаляторами, потому что, во-первых, ингаляторы для лечения бронхиальной астмы – это не наркотики, и на них нельзя подсесть. И если человек не может обходиться без этих лекарств, то это только потому, что его болезнь протекает активно и требует более длительного и интенсивного лечения. Многие пациенты, почувствовав улучшение, прекращают всякое лечение. Правильно ли они делают? К сожалению, это очень частое заблуждение, когда, почувствовав улучшение от лечения, человек сразу же прекращает принимать назначенные ему лекарства. Но в этой ситуации через 2-3 недели болезнь снова вернется. Уменьшить лечение и тем более полностью его прекратить можно только тогда, когда мы добились стабильного улучшения состояния человека и перевели болезнь в стойкую ремиссию. Причем нельзя сразу отменять все лечение, надо делать это постепенно и обязательно вместе с вашим доктором. Многие больные бронхиальной астмой заводят гипоаллергенных кошек и собак. Существуют ли такие животные и насколько они вредны или полезны для больных бронхиальной астмой? К сожалению, такое встречается нередко, когда, не желая расставаться с любимыми питомцами, больной астмой заводят гипоаллергенных кошек и собак. Но не существует, к сожалению, гипоаллергенных животных, потому что любое живое существо выделяет в окружающую атмосферу какие-то продукты своей жизнедеятельности, будь то шерсть или частички слущенного эпидермиса, частички слюны, других желез внешней секреции и так далее. Поэтому сосуществование в одной квартире с любым животным может привести к тому, что бронхиальная астма будет протекать более тяжело, или же человеку потребуется гораздо большие дозы препаратов и большее число лекарственных средств для того, чтобы контролировать свою болезнь.